пальчик юный со взводом пехоты старается знамя полка отстоять. Один он остался из всей полуроты. О нет, он не будет назад отступать. Прекрасный шаги и пощады нет немцу за родину. Все мы должны постоять. А в городе дальнем молилась невеста. И слезы родила, спаси Божья мать. Вот кончился бой, и земля поголела. Врага мы отгнали далеко к реке. Лишь только под утро нашли его тело, но знамя сжимал он в застывшей руке. Поступила сестрой и часто напрасно.